Для чего нужна оснастка? Я думаю, каждый сварщик поймет после первого использования, для чего она нужна. С помощью оснастки можно точно спозиционировать расположение деталей, прилегание их друг к другу, ну и надежное крепление. Конечно, можно приварить к столу какие-то упорчики или направляющие, тем самым испортить, но это будет не точно. С помощью оснастки можно сделать все, что угодно, сварить любую деталь, быстро, точно переналадиться на следующую деталь, не использовать какие-то кондукторы, которые потом придется выкидывать. Без сварочной оснастки никуда. Another love, another love.